Твоими губами любовь обманула меня. Твоими глазами лгала, не стыдясь перед небом. Твоими руками кормила отравленным хлебом. Твоею душою сушила мне душу до дна. А я эти губы святыней считала земной, и в этих глазах находила миров отражение. За этой рукою пошла я без тени сомнения и думала, в этой душе обрету я покой. Как горек обман, заполняющий место любви, как ложь тяжело оседает в глазах потускневших, как хлеб ядовит, что лежит на руках почерневших, и мертвыми падают святок души соловьи.